Мы возвращаемся к проекту по постройке делового центра для инвалидов не только города Якутска, но и для инвалидов всей Якутии. Напомним, инвестор согласился построить жилые дома, один из них по улице Красноярова, 22, города Якутска, за свой счет и отдать первые этажи для Всероссийского общества инвалидов. Для продвижения этих проектов инвестор подал документы на соответствие масштабному инвестиционному проекту. Это связано с земельными участками. Если проект будет признан масштабным инвестиционным проектом, то допускается предоставление земельных участков, находящихся в государственной или муниципальной собственности, в аренду без проведения торгов. Для признания инвестиционного проекта масштабным инвестиционным проектом данный проект должен соответствовать не менее 3 критериям в соответствии с частью 3 статьи 24.10 Земельного кодекса Республики Саха-Якутия. Все министерства Якутии отозвались положительно и поддержали данный проект. Последнее слово должно было сказать Управление архитектуры и градостроительства при главе Якутии. В первом заключении данного управления от 18 марта 2019 года за номером 28442 деловой центр для инвалидов соответствует критериям градостроительного планирования. Ровно через месяц выходит новое заключение от 18 апреля 2019 года за номером 28732. Для реализации инвестиционного проекта «Объект деловой центр для инвалидов на первом этаже в многофункциональном жилом доме» в квартале 117 города Якутска по улице Красноярова не предусмотрен в качестве мероприятий в государственной программе Российской Федерации или государственной программы Республики Саха-Якутия. Согласно генеральному плану городского округа города Якутск и правилам землепользования и застройки городского округа города Якутск, строительство объекта не противоречит градостроительному законодательству. Проект не соответствует установленному критерию масштабного инвестиционного проекта. И далее идет дальнейшее обоснование несоответствия данного проекта масштабному инвестиционному проекту. И предлагается найти иной способ предоставления земельного участка для инвестора. Полгода государственные ведомства согласовывали бумаги, чтобы вышло распоряжение главы Якутии. Теперь его не будет. А если его нет, то и не будет строительства делового центра. Общество инвалидов Якутии надеялось на то, что если у государства нет возможностей для создания делового центра для инвалидов, то может оно примет предложение инвестора и поможет построить данный центр инвестору. Главное для инвалидов – это строительство центра. Как это нужно сделать государству в лице государственных чиновников? Государство должно решить само, а не затягивать данный процесс. Дело в том, что на данном участке должно начаться строительство. Чтобы ее начать, надо определить, как это сделать. Почти полгода, сказали, идет. Получили заключение. И хотелось бы узнать ваше отношение, как вы вот это понимаете. Я так понял, что там данное строительство не подходит под инвестиционный проект. Согласно письма управления градостроительства. Правильно? Все правильно. Но там указано, что именно ударение, на словосочетание инвестиционный проект. Такого масштаба не должно быть. Мол, какая-то такая путаница пошла. Ну, не сказать, что запрет, но какие-то проблемы с внедрением, скажем, в эту работу. Мы не юристы, мы всего лишь навсего работаем с инвалидами, поэтому наша основная задача – это добиться результата вот этой постройки. Очень хочется, чтобы правительство именно подчеркну, друг с другом находили тот нужный язык, от которого зависит, в принципе, работа и жизнедеятельность инвалидов Якутии. Екатерина, а вы как считаете? Вы знаете, я вообще в недоумении. Вот я сегодня узнала о том, что вот такое отрицательное заключение получил проект, И хочу сказать, что вот мне просто как пользователю, как жителю столицы, как человеку, который относится к категории населения, который нуждается в защите, вот мне
недоумение у меня в том, что, как объяснили, да, что этот проект не попадает в регламент объектов, которые относятся к бюджету или к инвестпроекту. Тут инвестор подошел к нам, нашей организации, и говорит: давайте, ребята, вот мы можем вложить в вас деньги. Вы не будете просить ни в правительстве, ни в городе, ни собирать там по стране там смс-ками деньги на то, чтобы было помещение. Вот это помещение мы вам дадим, 400 квадратов, в жилом доме. Это помещение будет достаточно доступным для вас. То есть будут пандусы, будут там подъемники, широкие двери и так далее, да, то, что называется доступной средой. И мы были действительно очень-очень рады, что это вот зал, который начинает строиться, обустраиваться, он исторически сложен так, что здесь с 60-х годов были предприятия для инвалидов. И это сохранится, вот эта историческая, так сказать, направленность этого зала. Смотрите, чтобы построить эти здания, да, там 2 или 1, которые мы с тобой говорим, да, надо как минимум 2 года. Это чтобы их построить. Да, А мы вот сейчас стоим, мы начали зимой показывать, да, весной, сейчас уже все тает. Я не знаю, когда начнется при таком движении. Я не знаю, как это назвать, бюрократическое. Бюрократические какие-то, да, пошли затруднения. Ну, я так понял, что управление архитектуры ссылается на те критерии по инвестиционному проекту, которые не мешают внедрению, да, скажем, в работу вот этого. Мое мнение, они должны, согласно нашей политике Российской Федерации, Якутии, да, принять решение, которое бы отвечало вашим, ну, так сказать, нуждам. Вы со мной согласитесь, что мы сегодня видим бюрократическое затягивание. На самом деле, да, это так и надо называть своим языком. Мы сегодня, да, сталкиваемся с такими проблемами. Поэтому... Это, в общем-то, я очень уважаю, вот слово говорят, чиновники. Нет, чиновники очень, в общем-то, люди, которые знают скрупулезно свое дело, но когда вот касается вот такого вот подход такой к бумагам, то все бумаги переписываются, и они вообще-то работают на человека. В общем-то, идею которого поддерживают все ведомства. И Минэкономики, и даже вот Ирина Дмитриевна. В принципе, мы согласны. Так в чем дело-то? То есть наше обращение к вам простое. Мы понимаем, что есть определенные правила, может быть, государственные законы. Но ни один закон же не запрещает такие вещи. Вот есть инвестор, есть социальная программа, я не знаю, которую... Даже не программа, а просто направление, которое, в общем-то, работает вся страна. В том числе и наша республика. Трудозанятость инвалидов. Есть, да. Самый незащищенный слой населения, для которого должны какие-то вестись работы, несмотря ни на что. Взяться и сделать. Проконтролировать все это. И, как говорит Екатерина Дмитриевна, время наш враг. Для многих это действительно так. Поэтому очень надеемся, что в скором времени все это быстренько разрешится, и мы все-таки войдем в деловой центр и ряд других каких-то жилых зданий. Я очень надеюсь, что наш инвестор не опустит руки и не скажет: о, у этих инвалидов, это самое как главное, всегда. Да. Где мы еще найдем такого инвестора? Долго, программно, будем опять искать деньги и так далее. Пока есть возможность у инвестора сделать для инвалидов, построить, почему нет? Кстати говоря, не только это. Если честно, там будут жилые дома. Ну, жилые этажи же, правильно? Да. Ну, да. Я думаю, у инвалидов есть ветхое аварийное жилье, с которого они должны переезжать. Нет, ну, вообще... А представляете, дом построить, можно было сразу в эту программу этих инвалидов внести. Ну, я так грубо, это мечта. Да, это мечта. Вопрос другой, почему никто не хочет взять и решить? Сделать это. А не показывать путь, по которому долго и нудно будет идти опять. К сожалению, мы все понимаем, что инвестор сегодня хочет, а завтра он уже не захочет, это точно. И виноваты будут не инвалиды, к сожалению. Я правильно сказал? Ну, зная, что у нас 8 месяцев зима, времени у нас катастрофически не хватает. И мы так надеялись, что уже вот к концу года пойдут какие-то Дай Бог, чтобы все образовалось, чтобы... Я очень надеюсь, что специалисты сидят, которые могут и рискнуть,
и сделать, и оставить после себя, в общем-то, след на земле. Надо просто взять и сделать, и помочь инвалидам, инвестору, и сделать этот дом, этот проект, деловой центр. Состоялся экономический совет Якутии с участием всех ведомств и министерств, который вел Владимир Солодов, председатель правительства Якутии. Рассматривали ряд важнейших вопросов для нас, для республики. Два ключевых из них был вопрос, связанный с доработкой государственных программ. У нас, как вы знаете, государственные программы являются основой бюджета республики. И в настоящее время, с учетом того, что в 2019 году мы перешли на, в том числе, внедрение национальных проектов в соответствии с указом 204 президента Российской Федерации, нам необходимо наши государственные программы тоже привести в соответствие, усилить программный элемент, то есть усилить подход, в соответствии с которым каждое мероприятие, каждая программа должно быть четко увязано с достижением результата. Мы постепенно отказываемся от мероприятий и расходов, которые не несут конечного результата. И мы обсуждали то, каким образом эту работу мы построим. Она носит системный характер, и к июлю 2019 года новая версия государственной программы на 2020-2024 годы должна быть разработана и утверждена. У общества инвалидов Якутии еще остается надежда на появление делового центра для инвалидов. Они просят встречи с государственными органами власти с участием инвестора, где бы им объяснили, почему нельзя начать строительство делового центра для инвалидов. Нам должны просто объяснить, будем мы иметь этот деловой центр, и вы, точнее, или нет. В жизни все просто. Только не надо из этого делать какую-то там «я не могу», «я не имею права» и так далее и тому подобное. Ну просто людям скажите «не можем, не желаем». Все. Да. Все будет понятно, и мы будем понимать самое плохое, конечно. Но не получилось. Ну не получилось. Что мы тоже это поймем на самом деле. Это же не сложно. У вас отчет или мероприятие. Нужно, чтобы увидели и оценили. Мы вам поможем. Прямая трансляция в интернет. Легко с одной камеры, красиво с 3 камер с компьютерной графикой. Телефон 8914 2753 111. Пришел, увидел, показал. Обращайтесь. Исторический парк «Россия. Моя история». Самый масштабный мультимедийный проект в мире ждет вас в Якутске по адресу улица Уткина, дом 5. Подробности myhistorypark.ru. Каждую неделю телепрограмма «Точка взаимодействия» во вторник и четверг в 21:15 и в субботу в 14:15. Актуальные темы свободного СМИ. На телеканале «Россия-24» вся Якутия. На YouTube-канале «Округ ТВ» вы можете увидеть то, что пропустили.